Я установил камеру во вторник. Крошечный объектив, спрятанный в датчике дыма над дверью нашей спальни, активируемый движением, транслирующий изображение прямо на мой телефон. Мои руки дрожали, когда я устанавливал его, не от чувства вины, а от тяжести того, что я уже подозревал. 6 месяцев Марина была другой. Я заметил это постепенно, как медленное изменение времен года. Сначала маленькие детали, которые я пытался игнорировать, объяснять, оправдывать. Новые духи, которые я не узнавал, не те цветочные ноты, которые она носила все 9 лет нашего брака, а что-то более резкое, более дорогое, более соблазнительное. Когда я спросил о них, она небрежно ответила, что подруга порекомендовала, и сменила тему. Потом были занятия йогой, которые длились невероятно долго. Она уходила в 6 вечера и возвращалась в 11, с влажными волосами и блеском в глазах, который я не видел уже годы. «Мы пошли выпить после занятий», — говорила она, целуя меня в щеку поцелуем, лишенным тепла. Я чувствовал запах чужого одеколона на ее коже, но убеждал себя, что это мое воображение. Телефон никогда не покидал ее руку. Раньше она оставляла его на кухонном столе, на прикроватной тумбочке, в машине. Теперь он был прикован к ее ладони, как продолжение ее тела. Защищен паролем, который она меняла еженедельно. Когда звонили уведомления, она хватала телефон с паникой в глазах, уходила в другую комнату, закрывала дверь. Она улыбалась мне через обеденный стол с теплотой незнакомца, исполняющего вежливость. Мы говорили о погоде, о счетах, о ремонте, который нужно сделать. Мы больше не говорили о мечтах, о будущем, о том, что чувствуем. Наша кровать стала нейтральной территорией, демилитаризованной зоной, где 2 тела лежали рядом, но на разных континентах. Я нанял частного детектива сначала. Глупо, я знаю, но я хотел ошибаться. Я молился, чтобы ошибаться. Детектив вернулся через 2 недели с фотографиями Марины, входящей в отель с мужчиной, которого я узнал, Дмитрий из ее книжного клуба, высокий, с сидеющими висками, разведенный. Я заплатил детективу и уволил его. Мне нужно было больше, мне нужна была вся правда. Первое видео пришло в 14 часов 47 минут следующего дня, пока я сидел в своем офисе, просматривая бухгалтерские отчеты. Уведомление на телефоне, обнаружено движение. Я открыл приложение, и мой мир остановился. Марина, в нашей постели, на простынях, которые я помог ей выбрать в прошлом месяце, с Дмитрием. Я смотрел без звука, мой кофе остывал в моей руке. Странно, но я не плакал. Я не бросил телефон об стену. Я не закричал. Я просто сохранил файл в защищенную паролем папку и продолжил работать. Что-то внутри меня стало холодным и твердым, как сталь. Четверг принес Антона, ее персонального тренера. Молодой, мускулистый, с идеальной улыбкой и пустыми глазами. Они занимались любовью с атлетической интенсивностью, которая должна была бы заставить меня ревновать, но вместо этого я чувствовал только отвращение и растущую решимость. Пятница, мужчина, которого я никогда не видел раньше, моложе, с татуировками, ползущими по его шее. Он был груб, торопился, и Марина казалась другой с ним, более покорной, более отчаянной. Я каталогизировал каждого методично, создавая папки, делая заметки. Павел, архитектор, ремонтирующий наш летний дом, я сам нанял его, сам пожал ему руку, сам заплатил аванс за работу, которая финансировала его свидание с моей женой. Сергей, мой собственный деловой партнер, человек, с которым я строил компанию 15 лет, мой друг, крестный отец, которого мы планировали для детей, которых так и не завели. Виктор, наш сосед, который приносил нам суп, когда у меня был грипп, чья жена была беременна их вторым ребенком. 7 мужчин, 7 разных жизней, которые моя жена вела, пока я работал, чтобы платить за дом, где она их развлекала. 7 предательств, каждое снятое в высоком разрешении, каждое с датой и временем. В воскресенье Марина поцеловала меня в щеку и спросила, что я хочу на ужин. Ее губы были холодными. Я посмотрел на нее, на женщину, которую когда-то любил больше жизни, и увидел только незнакомку в знакомой оболочке. «Я сам приготовлю», — сказал я. «И я хочу устроить ужин. Пригласить близких друзей.
Ее глаза дрогнули чем-то, паникой, возможно, но она согласилась с той же отработанной улыбкой. Я начал делать звонки. Моя месть началась не с крика, а с приглашений на ужин. Идея ужина формально принадлежала Марине, хотя она не знала, что я искусно направил наш разговор именно в эту сторону. За завтраком в понедельник я небрежно упомянул, что мы должны отпраздновать нашу годовщину заранее, пригласить близких друзей, устроить что-то особенное. Она на мгновение замерла, чашка кофе застыла на полпути к ее губам. В ее глазах я увидел быстрый расчет, оценку рисков, панику, тщательно скрываемую за маской заинтересованности. «Какая прекрасная идея», — сказала она наконец, и ее голос звучал почти естественно. «Кого ты хочешь пригласить?» Я пригласил всех 7, плюс их жен и подруг. Следующие дни я провел в тщательной подготовке. Каждый звонок, каждое приглашение было хирургически точным. «Дмитрий, старина, мы устраиваем небольшой ужин в субботу. Марина будет так рада тебя видеть. Обязательно приходи с Ольгой». Пауза на том конце линии, затем неуверенное согласие. Антон попытался отказаться, сославшись на занятость, но я настоял. «Марина так много рассказывала о твоих тренировках. Мы хотим познакомиться с твоей невестой». Я слышал, как он сглотнул, прежде чем согласиться. Роман – молодой человек с татуировками, чье имя я выяснил через социальные сети Марины, был самым легким. Он пришел один, самоуверенный, думая, что его пригласили как нового друга семьи. Павел принес цветы, как всегда безупречно вежливый. Сергей, мой партнер, мой предатель, принес дорогое вино и хлопнул меня по плечу с той фальшивой дружественностью, которая теперь заставляла меня чувствовать отвращение. Виктор и его беременная жена Елена пришли последними, она с трудом перемещалась, держась за живот. Жена Дмитрия, Ольга, прибыла первой, маленькая женщина с добрыми глазами и скромным платьем, которая искренне восхищалась украшениями Марины. Невеста Антона, Кристина, была танцовщицей вдвое моложе его, с длинными ногами и наивными глазами, которая не заслуживала того, что должно было произойти. Жена Сергея, Светлана, была моей подругой так же долго, как и он, мы вместе строили наши жизни, наши компании, наше будущее. Смотреть на нее было больнее всего. Марина двигалась по комнате как канатоходец без страховки. Я наблюдал за каждым ее жестом, каждым взглядом. Она избегала зрительного контакта с каждым любовником, ее смех звучал слишком громко, слишком высоко. Пот формировался на ее висках, несмотря на прохладный вечерний воздух. Когда Дмитрий попытался заговорить с ней на кухне, она практически убежала, бормоча что-то о закусках. Я приготовил ужин сам, потратив весь день на блюда, которые Марина любила больше всего. Утка с вишневым соусом, рецепт ее бабушки, который она научила меня готовить на 2-й год нашего брака. Запеченные овощи с травами из нашего сада. Ее любимый десерт – наполеоновский торт, над которым я трудился часами, создавая идеальные слои. Ужин был приятным, мы смеялись, мы беседовали о погоде, о политике, о последних новостях. Роман рассказывал истории о своих путешествиях, преувеличенно жестикулируя. Павел обсуждал архитектурные тенденции, Сергей говорил о нашем бизнесе, о новых контрактах, о расширении, которое мы планировали. Каждое его слово о нашем совместном будущем было ножом в моей спине, но я улыбался и кивал. Марина почти не притронулась к еде. Ее рука дрожала, когда она подняла бокал для тоста. Вино плескалось, несколько капель упали на белую скатерть. Я видел, как она считала выходы, планировала побег, искала способ избежать неизбежного. Но она была в ловушке за столом, окруженная доказательствами своего предательства, даже не зная об этом. После десерта я встал и постучал ножом по хрустальному бокалу. Звон заставил всех замолчать. 12 пар глаз повернулись ко мне. Марина побледнела. «Я хочу поблагодарить вас всех за то, что пришли сегодня вечером», — начал я, мой голос был спокойным, почти веселым. «Марина и я женаты 9 лет, и я хотела отпраздновать это с людьми, которые значат для нас больше всего». Я сделал паузу, глядя на каждое лицо вокруг стола: Ольгу, Кристину, Светлану, Елену с ее беременным животом. С людьми, которые были ближе всего к нам.
некоторые более близкие, чем другие. Марина замерла, ее лицо стало цвета мела. Я достал пульт дистанционного управления из кармана и включил телевизор, установленный на стене столовой. Огромный экран ожил, отбрасывая голубоватое свечение на собравшиеся лица. «Я хочу поделиться с вами кое-чем особенным», — сказал я. «Чем-то, что показывает настоящую природу близости». Марина встала так резко, что ее стул упал назад с грохотом. «Нет», — прошептала она, — «пожалуйста, не надо». Но я уже нажал кнопку воспроизведения. Первое видео началось без звука, но в нем не было необходимости. Изображение было кристально четким, наша спальня, наша кровать с бирюзовым покрывалом, которое мы купили в Италии 3 года назад. Марина и Дмитрий, переплетенные тела, временная метка в правом верхнем углу экрана, 15 октября, 14 часов 23 минуты. Именно тот день, когда я был на конференции в Москве. Вздох Ольги разрезал тишину как стекло. Острый, болезненный звук, от которого все остальные в комнате замерли. Она медленно повернула голову к мужу, ее добрые глаза наполнились слезами и чем-то более темным, предательством, которое разрушало десятилетия совместной жизни. Я нажал кнопку. Следующее видео. Антон, его идеальное тело в движении, Марина под ним, 22 октября, 11 часов 47 минут. Время их персональной тренировки. Кристина встала со стула так быстро, что он опрокинулся. Ее рука закрыла рот, сдерживая крик. Она была такой молодой, слишком молодой для этой жестокости, но жизнь жестока, и лучше узнать правду сейчас. Следующий. Роман с татуировками, грубый и торопливый, 3 ноября, 19 часов 15 минут. Его самоуверенность испарилась, как вода на горячей сковороде. Он попытался что-то сказать, но слова застряли в его горле. Павел, наш архитектор, который должен был строить наше будущее, 17 ноября, 13 часов 30 минут. Его лицо на экране было нежным, почти любящим, что делало предательство еще более глубоким. Сергей, мой партнер, мой друг 15 лет, 28 ноября, 16 часов 40 минут. Я услышал, как Светлана издала звук, не крик, не стон, а что-то животное и разрушительное, звук, который издает сердце, когда оно разрывается. Ее лицо рухнуло, все линии направились вниз, годы доверия превратились в прах за секунды. Виктор, наш сосед, который приносил суп, чей ребенок рос в животе его жены, 5 декабря, 14 часов 15 минут. Елена встала, держась за стол для поддержки, ее беременный живот огромный между нами. Она издала тот же звук раненого животного, затем бросилась к ванной, рыдая так сильно, что ее тело содрогалось. Последнее видео. Снова Дмитрий, 20 декабря, всего 5 дней назад. Доказательство, что это не было прошлым, не было ошибкой, не было моментом слабости. Это было настоящим, продолжающимся, намеренным. Марина встала, опрокинув свой бокал с вином. Красное вино разлилось по белой скатерти, растекаясь как кровь, окрашивая ткань в малиновый цвет. «Останови это, пожалуйста, останови». Но я продолжал нажимать, показывая каждое доказательство, каждую ложь, каждое предательство. 7 видео, 7 мужчин, 7 семей, которые я разрушал вместе со своей собственной. Я должен был чувствовать что-то, вину, жалость, раскаяние. Но внутри меня была только холодная пустота, место, где когда-то жила любовь, теперь заполненное тихим удовлетворением от справедливости. «Я отправил эти видео вашим семьям, вашим работодателям, вашим друзьям», — сказал я тихо, мой голос прорезал хаос. «Каждый, кто вам дорог, узнает к утру». Адвокат Марины получил документы о разводе час назад. Дом оформлен на мое имя. Счета заморожены. У тебя ничего нет. Комната взорвалась. Крики, плач, стулья, скребущие по паркету. Ольга ударила Дмитрия так сильно, что звук отразился эхом от стен. Его голова дернулась в сторону, и я увидел красный отпечаток ее руки, формирующийся на его щеке. Кристина рыдала, сгорбившись над столом, ее худые плечи содрогались. Светлана просто смотрела на Сергея с выражением абсолютного опустошения, словно смотрела на труп человека, которого когда-то знала. Антон пытался оправдываться, его слова спотыкались друг о друга в отчаянии.
Роман молча направился к двери, его татуированная шея покраснела от стыда. Павел сидел неподвижно, его руки закрывали лицо. Виктор побежал за своей женой, его извинения эхом раздавались из ванной, встречая только звуки ее рыданий. Дмитрий попытался приблизиться к Ольге, но она отшатнулась, как будто он был заразным. 23 года, прошептала она. 23 года я была тебе верна. Сергей смотрел на меня, дважды преданный, один раз другом его жены, один раз молчанием его партнера. «Почему ты не сказал мне наедине?» — спросил он, его голос сломался. «Потому что ты не сказал мне», — ответил я просто. В центре хаоса стояла Марина, замершая, слезы текли по ее тщательно накрашенному лицу, размазывая тушь черными дорожками. Она протянула ко мне руку, дрожащую, умоляющую. «Я любила тебя», — прошептала она, и в ее голосе было что-то сломанное. Я посмотрел на эту руку, которая касалась 7 других мужчин, руку, которая когда-то держала мою с обещанием вечности, и покачал головой. «Ты любила себя», — ответил я. «Ты любила внимание, острые ощущения, власть иметь секреты. Ты любила чувствовать себя желанной. Но меня, того человека, который работал, чтобы дать тебе эту жизнь. Меня ты не любила уже давно». Я шагнул назад, когда она попыталась коснуться меня. «Теперь у тебя нет ничего, кроме правды, которую все могут видеть. Нет дома, нет денег, нет секретов, только правда». Я повернулся и вышел из своего собственного дома, не оглядываясь. Позади меня 7 жизней, которые она построила, рушились как домино, утягивая ее вниз вместе с собой. Я слышал крики, обвинения, звук разбивающегося стекла, возможно, кто-то бросил бокал. Моя машина ждала на подъездной дорожке. Я сел за руль, завел двигатель и поехал прочь. В зеркале заднего вида я видел, как люди выбегали из дома. Кристина, все еще плачущая, Роман, быстро идущий к своему мотоциклу, Виктор, поддерживающий свою беременную жену. Моя месть не была громкой или насильственной. Она была просто правдой, доставленной всем, кто заслуживал ее знать. Никаких криков, никаких драк, никакого рукоприкладства. Только факты, неопровержимые доказательства, свет, пролитый на тьму. Иногда тишина – самое острое лезвие, а терпение – самое жестокое оружие. Я ждал, планировал и нанес удар с хирургической точностью. Справедливость свершилась не в суде, а за обеденным столом, где ложь больше не могла прятаться. И пока я ехал в ночь, к новой жизни без предательства, я почувствовал первую эмоцию за неделю, не радость, не грусть, а облегчение. Тяжесть секретов больше не была моей ношей. Она принадлежала им.